Желаю вам чудно провести этот день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь. Нужен для расшифровки дальнейших жестов. Голени. Самообладание. Обладание – это искусство. Самообладание – иллюзия, дающая человеку чувство того, что он сам кузнец своего счастья. Левая голень символизирует умение владеть типично интеллектуальными качествами. Правая характеризует способность совладать с эмоциональными чертами характера. Человек, стоящий на ногах, владеет миром. Для всех спортсменов и неспортсменов появился еще один повод качать ноги. А пока вы делаете свои выводы, поставьте лайк, и вместе с нами вы узнаете значение всех частей тела, которые задействованы в различных жестах. Подпишитесь на канал, чтобы получать новые жесты каждое утро и лучше понимать людей. Завтра расскажу про глаза и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, обретем суперспособность!